В Украине снова открываются залы азарта, теперь вполне легальные. Работают они под вывеской государственной лотереи. А одноруких бандитов здесь заменили латоматы. Выглядят они как обычные игровые. Только теперь, чтобы испытать удачи, нужно покупать не жетоны, а специальные лотерейные билеты. Лазейка в законе или новый вид лотереи в следующем сюжете. Закон о запрете горного бизнеса в Украине был принят в мае 2009-го. Тогда большинство залов с однорукими бандитами исчезли, но ненадолго. Уже через несколько месяцев они открылись снова под видом видеоаттракционов и интернет-клубов. Несмотря на изменение названий и некоторую трансформацию самих автоматов, в них по-прежнему играли на деньги. В 2011 году после внесения изменений в закон под запретом оказались и они. 2012 году возбуждено 126 уголовных дел по статье 203 со значком 2, занятия горным бизнесом. Изъято более 1700 единиц игорного оборудования, 20 столов для игры в покер, 10 рулеток, более 20 тысяч игровых фишек для игры в казино. Карты и денежные средства на сумму свыше 50 тысяч гривен. Центр Макиевки месяц назад здесь открылось заведение с вывеской «Державная лотерея». Все, что происходит внутри помещения, скрыто от глаз за плотной пленкой. Мы попытались купить лотерейный билет, но, как казалось, ими здесь не торгуют. Здравствуйте. А у вас лотереи не продаются? В помещении находится 10 автоматов. Администратор заведения заверяет, что клуб работает легально. Девушка, видеосъемка здесь запрещена. Вы Почему? Ну, то есть, если это подпольный игровой клуб, тогда нужно вызывать милицию. Если вы работаете легально, вы можете рассказать. Вот там документики висят, почитайте. А что это за зал? Это батарейный клуб. А это еще один подобный зал в центре Донецка. В помещении 15 автоматов. По словам администратора, заведение открылось несколько месяцев назад. К игорному бизнесу не имеет никакого отношения. Это лотерейный клуб, который работает по лицензии Министерства финансов. Чтобы сыграть, нужно купить билет за 20, 100 или 200 гривен. У каждой лотерейной карты свои серии и номер это мультимедийный режим, у нас один из видов визуализации. Чем больше комбинаций или лотерейных шариков выпадает на вашем экране, тем, естественно, выше составляет ваш выигрыш. То есть с помощью клавиши «Старт» мы можем разыграть, например, на экране один, так сказать, ну, розыгрыш, да, вот мы нажимаем. То есть минимальный розыгрыш составляет 10 копеечек. То есть вы разыграли, никаких комбинаций определенных не выпало. У вас снимается 10 копеечек. То есть, пока не дойдет до нуля, ваш розыгрышный билет считается завершен. По словам сотрудников клуба, сами аппараты и лотерейные терминалы с однорукими бандитами схожи только внешне. Это не горное заведение, это распространение билетов государственной лотереи на основании лицензии, выданной Министерством финансов. Mm -hmm. Это корпус лотерейного, вернее игрового автомата, которые действовали ранее, используем корпус для удешевления стоимости лототерминала, потому что это достаточно дорогое оборудование. Внутри него находится сервер для связи непосредственно с частным акционером патриот, который передает информацию о том, выигрышный будет конкретный билет или невыигрышный. По словам правоохранителей, сегодня в Донецкой области действует несколько подобных залов. Каждый из них сотрудники милиции проверяли. По их словам, работают они легально по лицензии Министерства финансов. Появились осенью прошлого года после принятия закона о государственной лотереи. Это законный вид хозяйственной деятельности. Терминал для мгновенной лотереи он внешне схож с игровым аппаратом, который привыкли видеть мы. Но внешне, внутренняя, игра происходит совсем по-другому. Алгоритм этой игры построен на том, что это не случайное выпадение каких-то комбинаций, а в совокупности заранее определенный процент выигрыша игроком при равнозначных ставках. А вот во всеукраинском объединении работодателей отрасли культуры и развлечений уверены, закон о государственной лотереи фактически легализировал горный бизнес, который теперь действует под видом лотерейных клубов. Это вроде как лотерея, а фактически это автомат. Okay. Моя семья на грани развала, не знаю, что делать. Виной всему игровые автоматы и горный бизнес. О том, что муж играет в азартные игры, Ирина узнала несколько лет назад. Избавить супруга от этой зависимости пыталась неоднократно, но безрезультатно. Сначала перестал домой приносить зарплату, потом машину продал, потом начал в долги влазить, потом пошли кредиты, вот сейчас в банке взял на 50 тысяч. Продолжает играть, просила его очень много. Скандалы были дома, ничего не помогает. Вроде как закрылся игровой этот бизнес, но все равно он находит подпольные, теперь уже и не подпольные. В последнее время говорит Ирина, муж стал заходить в лотерейные клубы. Женщина боится, что новое увлечение окончательно разрушит их семью. Опасения макиевчанки не беспочвены, констатируют психиатры. По их словам, игромания такая же зависимость, как наркомания или алкоголизм. Такие люди могут не задумываясь проиграть за час всю месячную зарплату и даже пойти на преступление, чтобы заработать денег для очередной игры. Избавиться же от зависимости даже с помощью специалистов очень сложно. Любая зависимость это срабатывает описанный еще Фрейдом «Принцип удовольствия». А с точки зрения нейрохимии, это выделение каких-то веществ, которые псевдонаркотические, нейростимуляторов. На проигрыш человек дает депрессию. Утолить эту или снять эту депрессию он опять пытается через игру. То есть замкнутый круг. Он уходит, как правило, несколько недель на коррекцию этого состояния. И, к сожалению сказать, что вот пришел, полечился и ушел здоровенький, нельзя. Если так называемый, ну, прекративший играть игрок, хоть раз, как с алкоголиками, понимаете, как с наркоманами, хоть раз вернется к, этому, к этой деятельности, хотя бы мимолетно, случайно, все лавинообразно возвращается симптоматика и все возвращается на круги своя. Сегодня в медико-психологический центр ежемесячно за помощью в лечении громани обращаются до 30 человек. Это по оценке психиатров сотая часть тех, кто страдает этой зависимостью. Если азартные игры снова станут доступными, число игроманов может вырасти, предупреждают медики. И неважно, будут ли работать такие заведения под видом игорных или лотерейных клубов. Те, которые разрабатывают эти э, Программы все, Изучали очень серьезно этот вопрос и знают, чем и как лучше привлечь, какими звуками, каким визуальным рядом, какими картинками и окружающей обстановкой. Большинство людей, которые по какой-то причине там систематически так или иначе сталкиваются с вот этими азартными играми и вовлекаются в них сначала там ради времяпрепровождения, развлечения, за компанию, они изрядно рискуют стать зависимыми. Несмотря на внешнее сходство с однорукими бандитами, лотерейные терминалы вполне легальны и могут стать неплохой альтернативой игорному бизнесу, говорят во всеукраинском объединении работодателей отрасли культуры и развлечений. Уверены, если не будут внесены изменения в закон, такие лотерейные клубы уже через полгода откроются в каждом городе и районе.